Добрый день, уважаемый зритель, с вами доктор Константин. Сегодня тема лекции вижу следующего. У человека кашель, как у ребенка, так и у взрослого, проявляется частенько кашель. То точка МЦ8 Лаугун может помочь нам при всех видах кашля. Конечно, здесь следует обратить внимание и сказать, что без диагностики 12 меридианов, если у человека уже кашель стал хроническим, не обойтись. Почему? Потому что очень тяжело определить, какой меридиан, скажем так, порождает кашель. Ну, всегда можно понаблюдать с собой, посмотреть, что же это кашляет. При кашле, допустим, болит сердце, значит кашляет сердце. При кашле болит легких, органы груди. Вот. Либо болит желудок, либо поджелудочная, либо печень, либо кашель дает в мочевой пузырь, в желудок, в поджелудочную, в брюшину, в тонкую кишку, в толстую кишку, в позвоночный столб, в ногу, как ни странно, в пятку бывает такое даже при консультации. Когда консультируешь людей, у кого-то при кашле, допустим, тянет почему-то ягодичную область, седалищный нерв. Потому, уважаемый зритель, это не пустые слова, это практика. И, пожалуйста, внимательно обратите внимание, что у вас кашляет. Когда вы дадите себе ответ, что при кашле вас больше всего, скажем так, вызывает в тех или иных органах либо системах раздражения, вот то и кашляет. И точка МЦ8, мы знаем, что меридиан проходит в области груди, грудной полости, практически контролирует нижнюю часть легких, внутренний меридиан. И, конечно же, мы знаем, что точка МЦ8 контролирует полностью весь свой меридиан, как внутренний, так и наружный. Точно так же легкие относятся к инским органам. И мы знаем, что точка МЦ8 выступает точкой, которая нормализует между собой, согласует все инские органы, если они не согласны в стадии войны. Ну а болезнь это есть стадия проявления войны, либо, скажем так, бунта, паники внутренних наших с вами органов, которые мы можем с помощью точки МЦ8 локализовать, то есть привести их в согласие. Так что данная информация, я думаю, она вам будет в помощь. Спасибо за внимание.